теремке живут. Мушка, лягушка, ежик, да петушок золотой гребешок. Пошли они в лес за грибами, за цветами, за ягодами и в том же за дровами. Ходили, ходили они. Вышли на поляну. Там стояла старая телега. Телега пустая, да не пустая, колеса все разные. Но совсем малюсенькая. Одно чуть-чуть побольше, одно среднее, одно громадное. Стоят мушка, лягушка, ежик и петушок. Смотрят. Из кустов выпрыгнул заяц, тоже смотрит. И смеется. Хи-хи-хи-хи. А это моя телега. Нет, это не моя телега, это медведь телега. Он ее делал, не доделал. Дай брось, тут она и стоит. Давайте возьмем телегу домой. Хозяйство пригодится. Сказал ежик. Давайте. Сказали все остальные. Стали все телегу толкать, а она не идет. Но и все колеса разные. Толкали, толкали, толк никакого. Телега то направо завернет, то налево упадет. А заяц хохочет. Хи-хи-хи-хи. Кому нужна такая негодная телега? Устали все, бросить жалко. В хозяйстве пригодится, ежик опять придумал. Давайте все про колесо возьмем. Давайте! Сняли с телеги колеса и покатили домой. Мушка маленькое колесико. Ёжику чуть-чуть побольше. Лягушки средние. А петушок скачил на самое большое колесище. Ногами перебирает, крыльями хлопает и кричит. Кукарьку! Заяц смеется. Хи-хи-хи-хи. Вот чуваки, домой разные колеса покатили. Тем временем мушка, лягушка, ежик, петушок прикатили домой колеса. И сказали, что с ними делать. Знаю, я прялочку сделаю. Сказала мушка, взяла самое маленькое колесико. Ежик догадался. К своему колесу две палки. Приладил. Получилась тачка. Ква, я тоже придумала. Я свое колесо колодцу пристроила. Ва! Чтобы лучше воду было брать. Сказала лягушка. Петушок взял свое колесо громадное, положил в речку, поставил жернова и мельницу построил. Все колеса в хозяйстве пригодились. Мушка на прялочке нитки плетет. Лягушка с колодца воду носит, поливает свой огород. Ёжик и слезу на тачке. Грибы, дрова, ягоды возят. Петушок на мельнице муку мельет. Пришел как-то заяц на жилье их посмотреть, а его как дорогого гостя приняли.
мушка ему варежки связала. Лягушка с огорода морковкой угостила, ёжик грибами да ягодами, а петушок пирогами да ватрушками. Стыдно стало зайцу. Простите меня, я не знала, что в таких умелых руках даже разные колеса в хозяйстве пригодятся. Thank you.